Ну, во-первых, я хотел бы поздравить ветеранов с великим праздником, великой победой. И для нас это тоже был в какой-то мере определяющий день, потому что в случае победы мы очень много вопросов снимали, как очень на металлург. А сказать по игре я еще раз могу повторить, сказал сейчас в флеш-интервью, что мы сегодня обыграли, я вынужден признать, наверное, сильнейшую команду первой лиги. Команду готовую для премьер-лиги. Но мы сегодня играли эмоции и душой. Только так мы могли компенсировать отсутствие мастерства какого-то, чтобы скажем так, одолеть эту команду. Команда очень сильная, очень слаженная. И поверьте, вот эти вот судороги в конце, это не затяжка времени, это действительно судороги. По-другому по просто в первой линии никого не обыграть. Ну, я поблагодарил ребят, я их поздравил с хорошей игрой, с уверенной победой. Может быть, последние минуты были очень нервные, но мы достаточно моментов э, имели, чтобы забить его. Но, к сожалению, мастерство наше не позволило перевести э, спокойно русло игру. Но тем приятнее победа. Эмоции не всегда, эмоции, знаете, без этого уже, наверное, жизнь интересна. Я очень рад и хочу поблагодарить, пользуясь случаем, болельщиков, которые пришли сегодня и провожали стоя команду. Э, я еще раз могу заверить, что мы играем именно для вас, жителей Закарпатия. Мы очень хотим, чтобы этот регион был представлен в премьер лиге Независимо от того, как сыграет Карпата завтра. Ну, нудный, <свят> э -э ну, нудный функционально был не готов, потому что он пропустил определенный период времени. У него были э боли, поэтому он не был готов по Поздравляем с победой. Одна из самых, наверное, красивых игр сегодня была по тактической расстановке игроков. Объясните, пожалуйста, почему на такую сильную линию атаки выпустили экспериментальных двух игроков крайних защитников? Ничего себе! и вопрос о тактике. Хорошо, я отвечу. Во-первых, Гринченко, да, левый защитник, выбор был э, Гринченко. Почему? В двух словах. Э, потому что у нас Меликян может сыграть и в обороне, и в полузащите. Мы надеялись, что э, Дима вдруг вымотает э, Афанасенко и сдурится. Но Дима не сдулся, еще его убил. Э, поэтому э, мы решили, что на э, силовой борьбе скоростной Гринченко будет более надежных, целомышленнее. Э, согласитесь, с такому флану, как пестовский и Апанасенко, я наверное, не одна команда премьер лиги. Э, то, что касается Сагайдака, э, ну, на данный момент Андрей э, предпочтительно выделил его. Не более того. Потому что у нас есть Ебалюк, у нас есть Камарницкий. Ебалюк у нас вообще э, игрок оборонительного э, плана на всех позициях. У нас ни центральный не страхуется, ни опорный не страхуется. Мы столько не успели если вы заметили, мы не успели, Ебалик уже переодевался, но Станислав получил вторую желтую карточку, не успели мы его заменить, решили заменить Тришевича, потому что Саша тоже поднаелся. В принципе, это, наверное, себя оправдало, хотя вот травма, что-то в, что в паху начало тянуть у а Сагайдака, но Комарницкий вышел он не смог. Пожалуйста, ну что же пытаюсь подрывцы, почему Джакобия <кослед> я не кусаю? Почему Джакобия <скослед> не Потому что у Джекоби выше скорость тему Касырина. А не скоростные центральные защитники Металлура. Uh, у нас то, что мы планировали, в принципе, оно и произошло два раза. Один раз uh, Лаша сумел воспользоваться этим, а второй раз просто не сумел. Когда, если помните, Тришевич просто между двух защитников бросил, он был к этому не осу. В принципе, мы так планировали, но именно поэтому uh, сегодня па, выбор пал на Анджелу. Я Запорожья поздравляю вас с победой. Я вижу, что вы запорожье. Кстати, во втором тайме с выходом тейку. у вас были проблемы? Проблемы? Ну, вы знаете, я думаю, что тейку заменили именно за то, что Бойко получил. Наверное, не то, что получил, а, скажем так, начал чуть податься, и чтобы его не удалили вышел дейку, Ну и рок оборонительного плана, вы знаете, при, когда уже команда перешла на три защитника, нам нас чуть легче дышать в, атаке. Вы помните, наверное, Мухаликов забил бы гол, все, на этом закончилось. Но он не забил, и все это продолжалось. Надя, мы все мы хранить. Далее, знаете, мы, если мы взяли парня молодого, так, по страховка да, на если э, мы будем хоть как-то в какое-то же время мы должны были его проверить. У меня была мысль выпустить его в прошлой игре на замену, но, к сожалению, пока не, не, нет, нет у нас возможности расслабиться. Поэтому решили сегодня, э, зная, что проблемы есть и в Олимпиках, проблемы кадровые, поэтому мы э, решили поставить молодого парня. я вам сподобался. Ну, вы знаете, вратарь всегда, у него один показатель, одной ворот. Будем, будем смотреть, как момент, почему он не смог выучить. Ну, а там тоже внутренняя опыт. Желаем 9 числа отметить mm -hmm. буквально Победы. Победы. победы, победы, победы. Победы, победы, победы. Спасибо. Победы. Я у футболистов спросил на 20 минуте, какая футболка у Надя? Никто не ответил. Надя в кадре нет. Появился Надя в кадре, 0-1. Второй раз появился, 0-2. Я ни в коем случае не... Э, с, я еще раз повторяю, я поздравил соперника с победой. Я не знаю, кому-то это оказалось мало я на колени стать или поцеловать кого-то. Они обыграли нас, действительно обыграли. Они обыграли э, в тех, на мой взгляд, ну, если образно сказать, 10%, которых нам не хватило. Они выложились на 100%, а мы выложили на 90%. Мы хотели, мы старались, но этого было недостаточно для победы в Неприятная традиция, к сожалению, она продолжилась. Ну, будем надеяться, что не скоро теперь мы сможем поломать, так бывает. Неудобные соперники, согласитесь, что мы совершили столько ошибок, что за весеннюю часть мы не позволяли сопернику создавать за, за голень, за столько игр, за столько моментов наших ворот. Поэтому, ну еще раз повторяюсь, может быть, может быть, вовремя, знаете, футбольный бог нас дал по ушам, чтобы мы чуть-чуть опустились на землю и знали, по крайней мере, не знали, а понимали, что все сейчас умеют играть Все, все без исключения, в том числе в Кольвов которая находится на последнем месте. И э, стоя, без желания, ни одну команду сейчас в первой лиге не было. А что с Райчевичем? Райчевич, к сожалению, я... <свят> к сожалению, я... Э, могу сказать, окей, два неприятных осадка у меня от этой Это потеря Райчевича, будем надеяться, что не серьезная. И второй момент я хотел бы все-таки сказать что, к сожалению, заканчивают такие мастера, как Полтавец. Я часто этих футболистов называю динозаврами, потому что вот это поколение уходит, и на их место пока никто не приходит. Шевченко, Тимощук, Воронин, Шавковский, еще несколько игроков в топ уровня нашей, по крайней мере, нашей страны. Кто на их место придет, пока я не вижу. К сожалению, еще раз говорю, Валик, ну, вы видели, да, человек, который выходит, практически работает без потерь. Но, еще раз повторяю, к сожалению, эти футболисты уже как за, Они уходят из нашего футбола, и пока мы не видим им достойной замен. Хотя такого футболиста иметь в каждой команде первой лиги, он будет А с Донецком вы решили питание? То есть будете играть дома? Да, с Донецком мы будем играть здесь. Слава Богу, они пошли нам навстречу. Все-таки, чтобы зрители видели свою команду второго числа мы будем играть в уровне Солидика. А врачи еще рецидив, чи это новая травма? А, рецидив старая травма. К сожалению, на ровном месте, да и больше всего сами дома. раньше с ночью, не просто. Тут еще